Трактор Dewey Triple D – это, пожалуй, один из самых необычных сельхозагрегатов в истории. Появился он в послевоенной Британии, когда фермеры отчаянно нуждались в мощных машинах. Это буквально два соединенных трактора вместе. Такая конструкция была настоящим прорывом, пока и на смену не пришли мощные одномоторные тракторы. Друзья, всем привет! Сегодня разбираемся, что такое Dewey Triple D. В 1950-х британские фермеры столкнулись с проблемой – мощных тракторов не хватало. Фермер Джордж Прайер придумал гениальное, но простое решение. Он купил два трактора Fordson, снял с них передние колеса и соединил их с поворотной платформой с гидравлическими цилиндрами для управления. Получился двухмоторный трактор с полным приводом, который легко справлялся с тяжелыми глинистыми почвами. Соседи быстро заметили такое чудо техники, и вскоре изобретением заинтересовались профессионалы. Компания Ernest Doe & Sons увидела в этой идее потенциал и в 1958 году выпустила улучшенную версию под названием Dewey Dual Power, позже переименованную в Triple D. При этом они доработали систему рулевого управления, узел соединения двух тракторов, синхронизацию управления двигателями и трансмиссиями. Демонстрационная модель была готова меньше, чем за 3 недели. Triple D состоял из двух тракторов с шарнирным соединением, позволявшим повернуть машины друг относительно друга почти на 90 градусов. Несмотря на внушительную длину около 6 метров, трактор имел радиус поворота всего 6,4 метра, что на 1,5 метра меньше, чем у обычного трактора Мейер. Вес равномерно распределялся между всеми 4 ведущими колесами, что давало отличное сцепление с грунтом. Первая модель Triple D использовала два трактора Fordson Power Mare, что давало суммарную мощность 100 лошадиных сил. Позже появились более мощные версии. Triple D 130 с двумя Ford 5000 общей мощностью более 130 лошадиных сил и Triple D 150 с двумя Ford Force 5000 общей мощностью 150 лошадиных сил. Для сравнения, обычные тракторы того времени выдавали максимум 60 лошадиных сил. Управление Triple D требовало особых навыков. В ранних моделях водителю приходилось переходить к переднему блоку, чтобы выбрать нужную передачу, а затем возвращаться и выбирать такую же на заднем блоке. В более поздних моделях эту проблему решили системой переключения передач с места водителя. Сцепление обоих тракторов синхронизировали через одну педаль на заднем блоке. Triple D блестяще справлялся с тяжелыми почвами, где обычные тракторы буксовали. Полный привод обеспечивал отличное сцепление с грунтом в любых условиях. Трактор легко работал с многокорпусными плугами и другими тяжелыми орудиями. На сельхозвыставках Triple D всегда привлекал внимание своим необычным видом и впечатляющими возможностями. Преимущество этого трактора – намного больше мощности, чем у обычных тракторов, полный привод и отличное сцепление с почвой, хорошая маневренность, несмотря на размеры, высокая производительность на тяжелых почвах. Но были и недостатки. Не хватало подходящих орудий для такой мощной машины, сложное управление с двумя двигателями и коробками передач, удвоенный риск поломок и затраты на обслуживание, которое часто требовало двух работников и специальных инструментов. Большинство Triple D продавалось в Великобритании, особенно в восточных регионах Англии, но трактор экспортировался и в другие страны. Швеция, Дания, Германия, Испания, Израиль, Россия, Северная и Южная Америка и даже Африка. Всего было выпущено около 300 единиц Triple D, но к концу 1960-х несколько компаний создали одномоторные тракторы мощностью более 100 лошадиных сил, что снизило потребность в сложной конструкции Triple D. Решающим фактором стало прекращение выпуска Ford тракторов Fordson в 1964 году. Последний Triple D вышел с завода 3 октября того же года. Сейчас Dewey Triple D – желанная находка для коллекционеров и любителей ретро-техники. Компания Ernest Doe & Sons до сих пор хранит один экземпляр Triple D и предлагает услуги по реставрации этих машин. Dewey Triple D – яркий пример того, как практическая потребность рождает необычные инженерные решения. Начавшись как самоделка фермера, он превратился в коммерчески успешный продукт и оставил след в истории сельхозтехники. Хотя эпоха этих необычных машин была недолгой, они показали, что смелые идеи отдельных энтузиастов могут перерасти в значимые проекты. Сегодня эти двухмоторные гиганты не просто коллекционная ценность, но и важная часть истории развития сельскохозяйственной техники. Вот такая вот история. Если понравилось, подписывайтесь, жмите колокольчик и ставьте лайки. Впереди еще много интересного. Счастья, радости, любви. Пока!